Во имя Отца и Сына и Святаго Духа. Если взглянуть в предперспективу жизни современного человечества на протяжении почти двух тысяч лет, то совершенно очевидно, совершенно доступно всякому человеку, что большинство стран и народов сформированы купелью крещения, когда обретши дыхание Святаго Духа, всякий народ стал на путь спасения. Именно поэтому множество символов, множество отличительных знаков которыми наполнена внешне вся наша жизнь, сопряжены с христианством, особенно в европейских народах и европейских странах. Посмотрите на флаги и гербы стран и народов. Посмотрите на ту символику, которая окружает нас. И практически на каждом мы найдем изображение креста, как победы как символа победы жизни над смертью, как символа воскресшего и победившего Христа Иисуса. Ну вот христианству две тысячи лет. Мы имеем необыкновенный расцвет в искусстве, в науке, в различных странах жизни, который стал возможен благодаря тому потенциалу, который заложен в вере. Но страшно и парадоксально, что многие государства, многие народы сегодня отказываются от символов, которые некогда приняты всеми нами. Уже многие европейские страны ставят вопрос о нужности креста на флаге и гербе. Уже множество-множество голосов звучит по пространству Великой и Богоспасаемой России. Нужно изображение креста на нашем гербе, который венчает собой короны преемственно воспринятого герба Палеолуга как относится к этому христианское сознание? Имеет ли право отказ от этих символов на жизнь? Или мы не приемлемы? Безусловно, имеет. Любой символ может быть действенным в жизни только тогда, когда он востребован всем народом. Совершенно непонятно, когда человек имеющие внешние символы христианства, нательный крест, икону в машине, какую-то еще символику, не ведет этого образа жизни. Совершенно абсурдно сегодня восторгаться жизнью наших подвижников и праведников, прославленных в церкви в лике святых, и не подражать им, потому как говорит нам апостол подражаете мне, как я Христу. Сегодня человек равно, человек 21-го столетия, равно воспринимает для себя и крест, и знак зодиака. Сегодня человек говорит о любви и не может открыть, для кого эта любовь, как она действует, почему христианство совершенно новое вероучение, приводящее к спасению, почему через любовь Бог приводит человека с пристой спасением. Какой любовью Бог любит мир, делит ли Он нас? Но солнце светит одинаково на всех, на злых и на убойных. И вот этот необыкновенный дождь, он сегодня рожает всех людей разных национальностей, разных полов, разных убеждений. И церковь объединяет тоже всех. И для всех она мать. Потому что если для кого-то она сделает самый малый шаг в сторону, она станет матерью. Но такого быть не может никогда. Потому что Господь равно любит и причистую свою Матерь, и гонителей христианства. Как ни странно звучит это для человека религиозного, но слова Тертуляна необыкновенны. Христос одинаково любит и Богоматерь, и Антихриста. Вот когда такое любовь достигает человек, когда поднимается до этого уровня, когда начинает подражать Господу и всем, в ком Он отразил себя, тогда мир становится совершенно другим. И тогда все символы становятся востребованными человеком лично, семьей, народом, обществом и государством. Трудно ли сегодня жить человечеством? Трудно но вместе с тем необыкновенно легко, потому что звучат для каждого из нас слова Христовы. Возьмите иго мое на себе и научитесь от меня, я как роток и смирен сердцем, и обрящите покой душам вашим. И Спаситель не обещает сытые жизни. Спаситель не гарантирует социальных благ. Он говорит, что если кто хочет за мной идти, отвергнется себя и возьмет на себя крест. И вот это крестоношение, оно возможно только совместно общим движением всей Церкви в славной пристани спасения к Царствию Божию. Кто ведет церковь? Господь. Кому вручил Он путевождение это? По милости Божией в Церкви Русской патриарха. И сегодня вместе с тем, что мы прославляем по календарю Владимирский образ Божьей Матери и по решению Архиерейского совета Донской Метрополии совершаем празднование Донской иконы Божьей Матери, сегодня мы еще совершаем одно необыкновенное, воспоминание еще одного необыкновенного события. 70-летие избрания митрополита Сергия на Московский Патриарший Престол. То, что церковь русская себе некогда вымолила, и тот человек, который в трудное и страшное время вымолил самую русскую церковь. Я прочту послание патриарха Московского Вся Руси Кирилла, архипастырем, пастырем, монашествующим и всем верным чадам Русской Православной Церкви по случаю 70-летия избрания митрополита Так сегодня совпало, что чествуя Донскую икону Пресвятой Богородицы мы молитвенно вспоминаем одного из великих казахстанских подвижников, святителя Николая, митрополита Алматинского и Казахстанского, который своими мощами почивает в одном из древних храмов южной столицы Казахстана, города Алматы. Свидетель Николай прошел многотрудную жизнь в 20-м столетии. Он подвергся всем гонениям, которые испытали иерархии в прошлом веке. Он был гоним, он был заточен в тюрьму, он был лишен прав, он страдал и скорбел, но никогда не терял веры и надежды с любовью совершал свой земной путь и за подвиг любви к людям прославлен Никис Святых. Это имя пользуется огромным духовным уважением как в светском обществе, так и среди православного народа Казахстана. И сегодня в день его памяти я хотел бы передать его высокопреосвященству, дорогому владыке митрополиту Меркурию, икону, написанную казахстанскими иконописцами в память нашей совместной молитвы, в память того, что святые это звезды на небе, которые зовут человеческие сердца преображаться становиться лучше, стремиться угодить Господу и исполнять Его святейшие заповеди. Я хотел бы пожелать всем многое и доброе и благое лето. И еще раз поблагодарить всех, кто сегодня пришел и участвовал в литургии. Еще раз слова признательности вам, Ваше превосходительство, глубоко уважаемый Василий Юрьевич, губернатор Ростовской земли, благодарим вас, что в вашем сердце есть живое участие в нуждах церкви, в восстановлении исторически попранных церковных зданий, строений и участие в возрождении Нашего народа, пусть Господь приложит вам сил и крепости и многое и благое лето. Дорогой владыка, примите лик, святителя Николая, митрополита Алматинского и Казахстанского. Великому Господи и отцу нашему Кириллу.